Працюємо в основному з тугна, джевелін, корнет. З трофейного і з усього працюємо. О. Що знищували? Танки, Т-90, Т-64, Т80, бехи, всю бронетехніку, яка у них є. Баги їхні, все. Мотоцикли стикли їхні. Є. Мотоцикли теж допомагаємо, піхоті добре. По 5 танків, по 6 танків, ну по-разному вони там заїжджали. Так було неділю ми не так. Штурмували. Так, нас орієнтували, казали, що видвигаються вони і ми були готові. Як розбивали, відчуття були бомбізні, що перемога була за нами. Була сама перша це беха була. Не знаю, чи піхота там була всередині, ну, по боках вона знаходилася. Ну, Ми її знерухомили, але ну, її все-таки потім добили. Три танки виїхали на, на дамбу. и три танка со стугны положили. Хорошо отработало Т-80. И они не, ехали две недели, боялись ехать. Меня ловили по посадкам, чтобы уничтожить стугну, чтобы боялись ехать. Так что мы мощное противостояние для них. Они очень боятся нашей комплексы. Также залякуют противника. Все, все так, как и было. Ничего такого не поменялось. Только и пивида, ну, Добавилось, получается, и у нас, и у них, ну как-то. ограниченная видимость, очень-очень. 80%, 90% дым, там практически не видно, идешь на, на ощупь стреляют. И если мы подбивали вот так вот там, бывало, что чуть-чуть там подбил, но он едет еще потихоньку, хоть по инерции там, не знаю, нам надо следующий уже бить, потому что EPV нам помогали, наши догоняли, добивали их, уничтожали технику. Так что мы в комплексе работаем тоже хорошо с нашими EPV-дронами. Умнее стала война намного, этап войны меня чуть-чуть тяжелее уже. Надо больше думать, чтобы обмануть врага. Обманул врага – победил его. Смекалка, смекалка, смекалка в первую очередь. Раньше ехали они так, как вот толпой, колонна едут и едут и едут. Сейчас, например, поменяли чуть тактику, они, например, едут колонной до определенного места, когда знают, что мы их не достанем, например, по дальности. Оставляются все, и пару коробочек едет. Огневые точки наши открыть. И чтобы потом их закрыть артиллерией или еще какими-то средствами своими, чтобы потом поехала колонна дальше в безопасности. Ну, типа так. Ну, мы что же это все проруховываем и их передурим, как вам сказать, и, и там их оставляем. Тут работа у меня, тут моя семья. Моя вторая семья. Тут война показывает своих людей с лучшей стороны. Мы привыкли уже тут, а потом возвращаться туда. Но ничего страшного, мы люди сильные. Мы построим нашу страну, и она будет самая лучшая в Европе.